Ой, гуляет ветер в поле у ручья. Ой, парня в интернете полюбила я, парня полюбила на свою беду. www.parень.ru. Парень просто душка, 20 килобайт. По ночам хожу я на заветный сайт. Жалко, перегружен этот сайт сейчас. И смогла скачать я только левый глаз. Красоты такой вот, честно вам скажу, больше не встречала ни в одном глазу. Я сижу, кусаю с горя кулачок. Ах, какой красивый у него зрачок! А любовь девичья с каждым днем сильней. Я в открытом чате расскажу о ней. Пусть народ подскажет, как ей дальше